Какая сейчас ситуация до человека с бронью у спивробитников Смотрите, ситуация с бронированием спивробитников она критическая. Она критическая в плане того, что бронирования у нас нет и сделать это бронирование на данный момент никто не обещает. У нас сегодня была встреча с нашим генеральным директором и сотрудниками скорой помощи и на данный момент мы не пришли ни к какому консенсусу. Все закончилось довольно таки сумбурно и вышли без какого-то результата в итоге. Яка сейчас ситуация с человеками в школе? Чи достатньо людей, достаточно водителей, достаточно Смотрите, по поводу водителей. Водителей недостаточно. Они массово увольняются, потому что их никто не бронирует и бронировать не собирались. Э, массово увольняются водители, э, что машины у нас есть, у нас некому садить водителей, их нету они массово увольняются. Так же самое встанет вопрос по поводу фельдшеров и докторов. Мы ждали какого-то результата, результата нет. Нам ничего не обещают. Нам не обещают ни бронирования, нам не обещают ни решения этих вопросов. Роман, что достаточно сейчас э, ну, э, спиробидников для того, чтобы покрывать проблемы города, министра? Смотрите, на данный момент, вот сейчас у нас работников, которые подлежат бронированию, которых надо забронировать, вот, грубо говоря, на нашей подстанции 4, 22 человека. То есть, если их сейчас всех массово заберут на фронт, то скоро просто подстанция встанет. Я думаю, что на других подстанциях похожая ситуация. Ну, сколько, если можно перевести, сколько людей вы обслуживаете, какие районы? Мы обслуживаем э -э Киевский и Малиновский районы. То есть это два самых больших района города. То есть 500 тысяч? 000... Да, это, это, это мы обслуговываем четвертая и пятая mm -hmm. подстанции.